Джек был знатным охотником. За свою жизнь он добыл много дичи. Но браконьером Джек не был, он всегда соблюдал правила охоты, соблюдал сезоны и лишнего не брал. Но в конечном счете, от вечно пропадающего в лесу мужа, жена все-таки ушла. Джек ее не винил, оставил ей и сыну квартиру, все сбережения, а сам уехал в деревню. Когда сын подрос, Джек стал брать его с собой в лес. Благо бывшая жена была не против, чтобы они общались. Марк все лето проводил у отца в охотничьем домике. Мечтал сходить на охоту зимой, но не получалось. Мать не хотела, чтобы Марк отрывался от коллектива и в зимние каникулы к отцу не отпускала. Джек не настаивал. Мужчину радовало, что сын тянулся к нему. Как-то раз Джек пошел по делам в соседнюю деревню. Она находилась через реку. По дороге через мост идти было далеко, а если пройти напрямую через реку, то можно довольно хорошо сократить время в пути. Местные всегда зимой напрямую по льду ходили, а летом переплывали на лодке. Вот и Джек решил сократить путь, как все делают. Лед вроде крепкий, тонкая дорожка через реку указывала на то, что люди уже не раз ходили этим путем. Джек пошел, стараясь наступать там, где уже были следы. Лед, видимо, окончательно замерз недавно. От тяжелых шагов мужчины он немного пружинил. Джек старался смотреть под ноги, но краем глаза заметил, что неподалеку образовалась прорубь, а в ней что-то лежит и не шевелится. Не обращая внимания на осторожность, Джек побежал прямо к проруби. Каково же было его удивление, когда, подбегая, он увидел волка. Животное наполовину было в воде, лишь передними лапами держалось за край, а глаза были закрыты. Было видно, что волк выбился из сил и смирился со своей участью. Джек, недолго думая, достал нож и стал разбивать лед, образовавшийся вокруг животного. Льдинки уже хорошо сковывали животное и примерзли к шерсти. Казалось, что волк вообще умер. Он не шевелился и не подавал никаких признаков жизни, даже когда мужчина вытащил его на поверхность. Джеку все-таки удалось нащупать пульс у животного, и, взвалив огромного мокрого зверя себе на плечи, он, забыв о своих делах, помчался домой. Несмотря на худобу, волк весил 70 килограмм, а может и больше. Джек чувствовал, как его силы утекают, но медлить было нельзя. Впервые Джек пожалел, что не поселился на краю деревни, до которой было еще 3 километра. И вот, наконец, добравшись, мужчина уложил волка прямо перед печкой. Подкинув дров и накрыв зверя старым тулупом, Джек переоделся, чтобы самому не заболеть. Нужно было как-то реанимировать волка. И тут мужчина вспомнил, как они с дедом лечили собаку. Надо было восстановить кровообращение. Он смочил в горячей воде тряпки и обернул лапы волка. К сожалению, грелки у него не было и приходилось довольно часто менять полотенца. Наконец, лапы волка стали теплыми. Джек не был любителем горячительных напитков, но водка была на всякий случай, в лекарственных целях. Он достал графин, смешал содержимое с черным перцем и солью и, открыв волку пасть, влил несколько столовых ложек. Через какое-то время мышцы животного расслабились, и он обмяк. Вскоре Джек заметил, как от глубокого дыхания равномерно вздымался бок животного. Джек тоже решил поспать, но потом представил, что будет, когда у него дома очнется пьяный волк. Оставив идею со сном, Джек заварил себе крепкий кофе и включил телевизор. Но, видимо, приглушенное бормотание телевизора и пробежка с нагрузкой по зимнему лесу взяли свое. Джек задремал. Проснулся мужчина от грохота. Волк согрелся, очнулся, попытался встать и уронил стоящий рядом стул. Животное таращилось на своего спасителя, лежа на полу. Волк показал зубы, но не зарычал.
Джек понял, что зверь не может встать. Отказали задние лапы. Видимо, слишком долго он пролежал в воде. Джек довольно скоро вошел в доверие к животному, и волк принимал еду и воду, которую приносил мужчина. У Джека было 3 охотничьих лайки, которых он содержал в вольерах. Почувствовав запах дикого зверя, они сходили с ума и непрерывно лаяли. Поэтому переселять волка в сарай было нельзя. На каникулы приехал сын. На удивление, волк сразу подпустил парня к себе, позволил гладить себя по морде и ушам. Марк стал делать волку массаж и заставлял поворачиваться. Он видел такое в какой-то передаче. 10 дней он играл с волком, словно с собакой. Когда сын уехал, Джек продолжал делать то, что показывал ему мальчик, и на удивление вскоре волк начал вставать и ходить на шатающихся лапах. Летом Марк вернулся, привез много каких-то витаминов и уколов, которые они делали волку. За лето волк отелся и уже бегал по двору. Собак Джек пристроил на время к товарищу в деревне. В августе волк ушел в лес, просто перепрыгнул через забор и исчез. Марк долго переживал, но отец его успокоил, сказав, что волк дикий хищник и его дом — лес. На осенних каникулах Марк сообщил, что мама нашла себе нового ухажера и согласилась отпустить его к отцу на зимние каникулы, потому что они планируют куда-то лететь отдыхать. Сразу после Нового года Марк приехал. Они чудесно проводили время, много ходили по лесу. Однажды Джек послал сына в ту самую деревню через реку, в которую он тогда и не дошел, когда вытащил волка. Марку на тот момент было уже 14, и он вполне мог ходить по поручению отца. Вот только идти напрямик отец ему запретил. В тот год было много оттепелей, и Джек не был уверен в крепости льда. Туда мальчик шел через мост, но вот обратно поленился и все-таки решил проявить самостоятельность и пошел напрямик. Лед треснул, и Марк провалился. От ледяной воды у него перехватило дыхание. Одежда сразу намокла и стала тянуть ко дну. С каждой попыткой опереться на край льдины и вылезти, Марк просто откалывал новый кусок и снова оказывался в воде. В этот момент появился волк. Подползая на животе, он приблизился к мальчику. Это был тот самый волк, которого спас его отец. Зверь вытащил мальчика, ухватившись зубами за шиворот. Марк знал, главное, чтобы не замерзнуть, ему надо было бежать. Он бежал до самого дома, а волк сопровождал его до самого порога. Джек только покачал головой, встретив мокрого сына. Заметив волка, мужчина с благодарностью кивнул зверю. Долг был уплачен. Больше они никогда не виделись. Вот такая удивительная и невероятная история. А вам спасибо, что дослушали до конца. Дорогие зрители, если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.